Вже так швидко перший гостьовий майданчик в ранковій каві. І ви вже бачите на м'яких диванах разом з нами гості. Це волонтери і громадські активісти Олексій. Тітов не вперше у нас в ранковій каві. І Катерина Глієнко вперше у нас в ранковій каві. І я думаю, що так як Катерина вперше, Олексій не вперше, все одно подивимося до на вас і на вас. Тому дивимося до Олексій Титов, волонтер, громадський активіст, Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, згідно з указом президента України. Олексій щодня звітує про виконану роботу в соціальних мережах, залучаючи свою команду все нових і нових благодійників. Олексій став організатором допомоги на мільйони гривень для кіровоградських спецназівців. Разом із дружиною займається збором грошей і закупівлею безпілотників, бронежилетів, спальників, одягу, біноклів, берців, теплого одягу і всього необхідного хлопцям в зоні АТО. На рахунку його команди три автомобілі. Для військових на сході проєкт купи прапореці допоможе військовим, дорога техніка і величезна віра в перемогу. Катерина Геленко волонтер громадський активіст. Народилася 21 вересня. Закінчила факультет соціології і права Київського політехнічного інституту. Захоплюється подорожами і кулінарією. Улюблений письменник Борис Акунін. Працює у впад креатив груп «Заміжня». Найнеадекватніша реакція у каві на Своє досі пригощаєтеся в кавою. Саме є адекватна реакція на що відбуваються в нашій країні. По-моєму, намного Ну, Сьогодні, сьогодні, да, сьогодні допомагають, намагаються допомогти всім. І у нас майже кожний гостьовий майданчик це люди, які приходять з якоюсь допомогою. Вони говорять про те, що хтось збирає гроші, хтось збирає речі. Чим сьогодні продовжуєте займатися ви? Мы сегодня продолжаем заниматься по большому счету подготовкой к зиме. Ранее мы уже говорили, что у нас там запускается пошив термобелья, там ищем обувь и так далее. То вот сейчас конкретно у нас уже пошивам, то есть в принципе ткань закуплена, раскрой сделан. То есть у нас в ближайшую неделю появится 300 комплектов термобелья очень хорошего ткань очень хорошего качества, именно специально созданная для этого. Мы уже часть этих комплектов передали. В АТО ребята уже звонили, говорят, реально хорошая, теплая, греет. Ну, довольны, много нам всем благодарности, я имею в виду всем нам кировоградцам. И, в принципе, на этом мы и сейчас сосредоточены. Термобелье, обувь зимняя и теплые кофты. То есть, ну, то, что, то в чем, потому что зима будет холодная и надо быть к ней готовым. И вот наши основные приоритеты – это тепло зимой. То есть, сегодня это утепление наших військовых. Сам это. Ну, помимо этого, параллельно продолжаете помогать с транспортом и со всем остальным, насколько я понимаю. Потому что в досье на вас было сказано, что три автомобиля, я знаю, что уже больше. Да, конкретно четыре автомобиля. В третий полк специального назначения. Вот на прошлой неделе отправили в сводную роту 17-го батальона территориальной обороны ГАЗ-66. Это была целая эпопея, целая эпопея с приведением его в порядок. Ну, ласточка под названием «Пепелац» улетела. В зону И Вашего имена да? даете. Да, Коник, Пепелас. Наверное, да, наверно, да. Наверно вот еще да. не, не, было, не было ни одного газа 66-го с таким именем. Бабочным. Бабочка. Но тем не менее, да. да. Кроме того, гаражную распродажу вы подготовили. Такой вот, я считаю, что штука, она как бы и трендовая, но при этом и полезная очень. Я знаю, что Катя занимается больше этим вопросом. Катя, да. что там и как? Um здравствуйте. Ну, идея провести такое мероприятие, она, в общем-то, не новая, и сейчас в Киеве такие мероприятия очень популярны. Я подумала, что, ну, наверняка у каждого есть вещи, которые, ну, лично вам, допустим, они уже не нужны, а кому-то они могут пригодиться. И, соответственно, мы с Лешей встретились и решили провести вот такое, организовать такое мероприятие. А суть заключается в том, что каждый кировоградец мы призываем, мы хотим, чтобы вы к нам пришли, принесли свои вещи, продавали их там, покупали мы их там купали, безусловно, да? Да, покупали их там. А если вы не хотите лично заниматься продажей, у нас есть волонтеры, то есть мы выступим в качестве продавца. И ну тенденция очень положительная, люди отзываются, приносят свои вещи. Вот я тут трошки уже поробки принесла. Ну вот к примеру Жительница Ната, Анна, Анна принесла вот такую вот картину, красивая картина в патриотичных тонах. Ну я думаю, там гривен за 100 мы ее продадим, за 150. Обратились за мы тысячу, еще за да, да, было бы здорово. Это будет в форме аукциона проводить или покупатели будут предлагать, цену? Нет, будет вообще формат такой. Извините, забыла сказать, когда, где. это будет 19 числа в дворике на дворцовой с 11 часов утра и, ну, как пойдет. Вот, то есть люди приходят, там будут стоять прилавки, будет продукции, вещи, творческие изделия. Есть у нас уже партнеры, которые там приготовят там торты, вот кофейня Филижанка, кофе угостит гостит кофейня Маракеша. Отозвались к нам организации «Солнечный зайчик», это студия детского развития. Они полностью нам сделают детскую программу, поэтому родители, приводите детей, вот, будут развлекать, будут мастер-классы. Ну, то есть мы постарались сделать так, чтобы это мероприятие, оно было и финансово выгодным, потому что, ну, Деньги реально нужны. И плюс вся эта ситуация в стране все равно есть такая тенденция, что ну, люди они истощаются. Ну, не может человек постоянно, постоянно вкладывать. Нужно придумать что-то новое. И ну, все-таки хочется еще и какого-то там радости, праздника. Поэтому вот мы постарались сделать это мероприятие максимально и выгодным, но при этом, чтобы люди просто хорошо провели время, чтобы им было там интересно, чтобы там никто не умер со скуки. Вот, поэтому вот, ну, приходите, покупайте, приносите вещи. Вот хотела немножко а, показать из того там что Это уже принесли принесли кировоградцы да теряете Да. Эти да. Mm -hmm. вот смотрите к примеру вот кожаная куртка Харли Дэвидсон вот, это то ну, чтобы понимали, байкеры. то есть, ну, вещь это не то, что там какие-то тряпки, действительно, будут хорошие вещи. Леша, продемонстрируй. Я могу даже ее одеть. Да. А потом дофиле. Я дофилировать не умею, но вот такая вот куртка, хорошая, качественная, в хорошем, отличном процессе. Это хороший вопрос. вот реально куртка хорошая. Воскресенье тебе на его вопрос ответить. Да, будем смотреть по ситуации. Дорого. Ну конечно, да, хотелось бы собрать там побольше э, денег. Ну, очень я очень рассчитываю на то, что люди будут понимать, что... Все-таки все эти деньги они ну, это не просто там для того, чтобы там продать вещи. Она действительно пойдет там на доброе дело. Вот продать эту куртку, ну реально, ну, ну что вам стоит? Хорошая, хорошая куртка. Все равно вам рано или поздно придется такую покупать. А это вот одни берцы или там половина берцы. А вот И вот смотрите, нам это отозвался партнер по производству. А можно смотрите, да, какие хорошие. Ой, как это как новые бодики, трендовые, патриотичные. Мы будем продавать их по 110 гривен. Вот при том хочется отметить, что вот компания, которая нам их предоставила, ну я с ними связалась, говорю, ну, вот у нас будет такое мероприятие, это называется так пить хочется, что э, нет, дайте попить, бо так есть, хочется, что негде переночевать. Я говорю, пришлите бодики, мы вам деньги вернем. Ну, прислали. Вот, поэтому приходите, покупайте а, ну, себестоимость продукции, мы, безусловно, возвращаем производителю. Mm. А, вот. Прислал, принесла вчера тоже Девушка-волонтер Оксана Это кенгурушка Для детей, абсолютно новая Притом она подходит и для ну, Непосредственно с, с младенчества Там же головку как-то надо По-особенному держать Вот эта вещь подходит Тут За 200 гривен мы ее отдадим Все равно что, ну, рано или поздно кому-то придется это купить А так доброе дело сделайте вот. Или, к примеру, есть у нас Будут хорошие брендовые вещи то есть мир не без добрых людей нам помогли. Вот, к примеру, вот эта вот бузочка Гуччи, настоящая Гуччи, не базарная Гуччи. Или вот бузка Хлоя. Вот смотрите, вот уже готовый комплект, Леш, поддержи. Вот бузка, вот штаны Зара. То есть блузку отдадим за 200, штаны отдадим за 100-300. 300 это сколько метров для термобелья? Почти 2 метра погоны. Почти 2 погонных метра почти термобелья. Комплект, это термобелья. Это полноценный комплект. Цена одну людину выстачит, да? Да. Так. То есть, реально, если девочка придет и вот приобретет этот комплект и придет на работу конфеткой красивой. При этом один солдат будет согрет. Один солдат будет согрет. тут его греет. Кировоградцы да. охочи отзываются? Вот эти люди, которые это отдали, они не отрывали, я так понимаю, от сердца. Они с э, знанием справы, с правильно? Конечно. Да. Как они с вами связываются? Как можно связаться, чтобы прийти и отдать свои вещи? А, мой номер телефона 099 208 0316 Кроме того, на Фейсбуке. -то Кроме того, на Фейсбуке, Фейсбуке да. Алексей да Титов, я Катя Алексей Гиленка. Титов, Катя Геленко. Я открыта к сотрудничеству. Я приеду, эти вещи заберу. Вот, даже и... самовывоз, друзья, вы видите. вам идут навстречу. А что На самом деле, во всем этом самое главное, чтобы даже, ну, просто чтобы пришли, вот, много людей пришло, mm -hmm. много кировоградцев пришло, посмотрело, поучаствовало, купило. Ну, как бы это, ну, не то мероприятие, которое мы делаем просто для того, чтобы там повеселиться. Спасибо. На самом деле, это достаточно серьезная вещь, потому что, ну, результатом этого будет очень хорошее дело. Просто чтобы много людей пришло, что-то купило, поучаствовало, где-то там в банку трехлитровую каких-то там тысячу гривен бросило, да, то есть вот, ну, для да, примера. То еще, еще будут стоять, как скрынки, да? Да, будут, будут Буду стоять ящики, работать. просто для примера ориентир по ценам. Допустим, одна пара обуви немецкая и бундес стоит 1600 гривен. Mm -hmm. Вот приблизительно, ну, смотрите, сколько у нас бойцов в АТО, и они ж не выйдут оттуда в течение недели-двух, то есть зиму они там будут стоять будут активные действия, не будут, но тем не менее, они там будут стоять, это все охранять. И ну, это нужно делать. И просто, чтобы каждый отнесся к этому как к своему мероприятию, пришел и поучаствовал. Вот это было бы очень хорошо. Вот тут у нас за прапорцами, э, про какие, между прочим, мы говорили в прошлый раз, лежат еще очень интересные штука, штуки, которые, я думаю, совсем не видно в кадре. Это тоже да. какие-то закладочки, да? Э, да. Слухайте, так а можно интерес... же книги приносить? Вот. Можно прино... приносить и книги, можно приносить, да, можно реально приносить все, что угодно. Даже если, допустим, вещи, ну, как бы, в в таком состоянии, будет действовать, скажем так, зона вильной цены. То есть, ну, сколько хотите, столько и заплатите, вот сколько не жалко. И, ну, так по чуть-чуть и -чуть, по чуть-чуть, и мы, собственно, собираем. Вот, к примеру, позвонила мне девушка Виктория, она сейчас болеет, она ходить не может, говорит, я увидела вот объявление, и, притом, она раньше никогда, прошу <кх> <-кх -кх> прощения, на публике не показывала свои работы. То есть она вышивает. Вот, вот такая вот закладочка. Или, к примеру, вот это можно положить на двухсторонний скотч, и будет как бы такая наклейка на, на книжку, на что угодно, на телевизор, холодильник. То есть вот эта вот штучка будет стоить 20 гривен. Что такое человеку 20 гривен? Это выпить кофе. Ну, а это внесок. Вот отдельно еще хотела сказать. Вот э, э, ну, какое у меня есть опасение, я хочу его сейчас развеять. То, что люди переживают. Э, ну может это как-то не по статусу, что это вещи там уже БУ, это, ну как-то она мне гоже. Э, пожалуйста, я во-первых, еще раз повторяю, что вещи будут в очень хорошем состоянии. Это раз. А во-вторых, ну не время сейчас для того, чтобы думать о своем. Думать, собственно. да, о своем. То есть вы пойдете, ну вот допустим, Я думаю, вот думаю, для, для тех людей, а? которые не захочут, они там найдут инчи речи, не одяг. Они там найдут я, якісь... я на это очень надеюсь. То есть, ну вот реально блузка 200 гривен в отличном состоянии. Вы ну, что, пойдете ее в магазине купите, потратите те же 200 гривен, что вы придете купите ее у нас, но э, это реально Практический комплект термобелья. А плюс, если у вас нет своих вещей на продажу, то, пожалуйста, принесите торты, выпечку, хендмейд. А... Ну, все, что угодно. Муковатуру несите, тоже сдадим. Я думаю, что после этой программы, если вас побачили какие-то, я не знаю, власники магазинов брендовых, они сразу захочут вас до себя как пиар-менеджера. Это... нам нужны. Спасибо за вопросы, за комментарии. Отдельно я хочу пригласить к сотрудничеству ну, непосредственно предпринимателей. Схема работы какая? Вы приносите к нам свою продукцию. Это реклама. Будет, для, для, ну, в Будекому ради, да, будет давайте называть все своими именами. Приходите, приносите свою продукцию, мы себестоимость вам вернем. То есть э, самое худшее, что произойдет, это вы ничего не потеряете. То есть, ну реально, но при этом вы получите... А Вы лучше еще Да, вы пропиарите себя, вы э, дадите возможность попробовать вашу продукцию, презентовать свои вещи, раздать листовки, флеера. Э, мы обо всем, о вас расскажем, поблагодарим. Э, что мы еще можем сделать для нашего по Обнять, Обнимем, поцелуем, сфотографируем. То есть, ну, реально, я призываю кофейни, магазины одежды, обуви, солярий, салоны все что угодно. Приходите, продавайте товары, продавайте сертификаты. То есть, это, это не настолько большие капиталовложения, чтобы ну, как-то там стесняться или бояться. А вот вместе сделаем доброе дело. Огромное спасибо, спасибо. вам, ребята, за... За вашу позицию в первую очередь, за вашу активность социальную я присоединюсь, пожалуй. Я с... признаюсь, я уже согласился быть ведущим на этом мероприятии абсолютно бесплатно. Такой вот свой внесок да. сделаю с удовольствием. Приходите на Дворцовую 12 в воскресенье с 11 утра, мы вас там будем ждать. Сделайте свой вклад в доброе дело. У нас сегодня была Екатерина Геленко, Алексей Титов в гостях. Приходите к нам еще, делитесь информацией полезной. Пишите ребятам в соцсетях и не переключайте канал. Это Ранкова Кава.